Спасибо большое. Кто-то хочет задать вопрос, мы готовы к любым вопросам. Сейчас я иду к вам. Ребят, присядьте, вы все успеете или вы спешите домой? Да, кто-то тем более. Да, кто? Как да. вас зовут? Сразу говорите, как зовут. натолкнула на этот фильм простая вещь, потому что держава выделила впервые за 23 года независимости, впервые выделила 100% деньги на детское кино. это большая ответственность, потому что нужно было что-то сделать такое, что действительно как бы, ну, оправдать эти финансы, вот так это будет. И государство понимает о том, что деньги эти не вернет. Вы вот сегодня по билету пришли? Нет. Хорошо, сколько он стоит? 5 гривен. Есть еще кино американское за 5 гривен. Вы видите? А вот в Феодосии там были детки, тоже были, приходили. Мы по 2 гривны. То есть понимаете, для чего нужны эти гривны? Хорошо. Давай подойдем к тем. Как вам фильм, мой друг? Очень понравилось. Спасибо вам большое. Спасибо большое. Спасибо большое. Вот так хочешь сказать? Пожалуйста. Фильм вообще супер. Спасибо большое. Дай вам Бог. Спасибо большое. Огромное вам спасибо. Спасибо, что пришли. Ну, во-первых, я хочу еще раз сказать, что это Цюрикольский детский дом инвалидов. Огромное вам спасибо. Еще раз. Давайте поаплодируем. Очень прошу вас. Мы хотим э, от торговой маршки марки Маджо сделать вам подарок. Так что вы подождите, сейчас мы все сделаем. Мы уже все равно один раз застряли, так что спешить некуда, все в порядке. Да. Мы хотим поблагодарить, конечно, областной интернат номер один. Огромное спасибо, что привезли детей, но им, к сожалению, надо уезжать. Давайте, давайте поаплодируем все-таки этим деткам. Дети из помогательной школы один. Еще раз аплодисменты из вспомогательной школы 2, дай Бог вам, ребята. Школа номер 48, спасибо большое. Конечно, должны поблагодарить организации Детей инвалидов Светло-Нагири. Давайте поаплодируем, благодаря этой организации мы приехали сюда. Благодаря э, торговой марке Манжо мы смогли с, э, с Димой подъехать к вам. Спасибо большое. Огромное сейчас очень трудно найти. Мы что как бы бесплатно просто приезжаем к вам, чтобы с вами пообщаться. Я хочу еще раз, давайте поаплодируем приемные, э, приемные семьи усыновителей. Огромное вам спасибо. То есть, чему говорю, что это не только семьи еще... Это еще... как у нас все натурально. Даже Василий Веростек на китайских петровках. Единственное, что Единственный трюк, если кто хочет посмотреть в картине, делать действительно трюк, это когда Сергей Романюк, это старый Иван, поднимает, понятно, что он эту машину не поднимет. Вот, поэтому справа стоял Дима, который поднимал, чтобы ему было удобнее. Вот. А остальные все трюки действительно реально сделаны в фильме, действительно реально людьми. Но остальное кастабель, как говорится. Вот. Дима жив, по голове ударили живой, все в порядке, не волнуйтесь. Вот. Егор Крутоголов тоже живой, вы же помните. Каждый день вы видите его. Это кто-то болевальный Джексона, лысенький. Мы вас не забудем, мы, мы каждого человека в зале не забудем.